водопад Медвежий в ущелье реки Тургень. А как пройти? Тут программа путешествия, подпишись от визит-центра Тургенсай. Начинается пешеходная тропа. Переходи по мостику на правый берег реки, сворачивай вверх по склону. Тропа здесь новая, еще не утоптанная, но однозначная и очевидная. У ручья заканчивается новый участок тропы. Далее идем по уже устоявшемуся. Генеральное направление — держаться вдоль ручья. Людей на тропе много, заблудиться трудно. Видишь мост у скалы, ты на верном пути. Так делать не надо, это дурной тон. Увидел перила, ты почти пришел. Протяженность маршрута 1,25 км. Всего 30 минут, и вот он.